Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Ну, вот так вот камин, вернее, портал для камина выглядит. Я, на самом деле, оставил бы естественный буковый цвет, просто покрыл бы его лаком. Мне кажется, было бы хорошо, но отец решил сделать так. В этом году я пообещал жене, что доделаю, наконец-то, балкон. И там я хочу использовать только натуральное дерево. Дуб, ясень, естественно, бук. Должно получиться красиво. Отец принес тренажер на работу, говорит, дома заниматься времени нет, будет заниматься на работе. И я, наверное, с ним тоже попробую, потому что тоже что-то спинка начала болеть. Так, ну как он сделан, я показывал в прошлый раз, но если кто-то вдруг не видел, это выточенные валики. Это вот подгнившая береза, смотрите, какая красивенная, обалденная текстура. Просто космический огонь. Это тоже подгнившая береза и бук. Подгнившая береза и бук. Это большой. Он выточил новый ролик, друзья. Потому что большой это был вот этот, из ивы или из чего-то. Ага, это маленький, понятно. Надо ввести новый, наверное, технический регламент. Давай, делаем 100 ножек и идем на массажер массажироваться. Как долго ты соображал? Угу, чего ты делаешь? Так, ты портишь камин. Друзья, я вот говорил папе, не надо замазывать щели. Он говорит, надо замазывать щели. Я говорю, не надо. Он говорит, надо. Ну, камин его, поэтому я не настаиваю. Был бы мой, я бы, конечно, оставил вот так вот. Или тут тоже уже замазал. Он и тут уже замазал. Ну, господи ты, боже мой. В общем, камин из бука в предыдущем ролике тоже было видно, как он сделан. И покрыт яхтенным лаком. Так, а это что такое? Причем оно разрезано. Угу. Какие-то канилюры, канделябры. А ты что, еще один большой ролик выточил? А зачем? Да, мне кажется, два больших лучше. Два больших лучше? Ну, посмотрим. Друзья, про то, как мы занимаемся и помогает ли это, естественно, я в следующих выпусках вам расскажу. Ну, а сейчас надо выточить одну длинную ножку на 75. А вот и следующий день. Что у нас? А у нас вот такие вот необычные опоры в виде пирамидки. Это склеенный сэндвич, потому что доска у нас, вы знаете, максимум полтинник. И для образца тоже одному из возможных постоянных заказчиков сделали вот такие вот заготовки. Ну, вернее, уже не заготовки, а даже изделия. Единственное, что он попросил сделать две по нашей стандартной технологии шлифовки, а две попросил замочить в воду на 30 минут, потом дать высохнуть и еще раз шлифануть. Говорит, что будет контакт с водой у этих изделий. Папа предполагает, что это будет какая-то веревочная лестница. Но мне кажется, для лестницы слишком маленький диаметр, но уточнимся, что же это такое. Друзья, почему здесь стоит стол и почему здесь висит баннер? У вас есть 30 секунд, чтобы угадать. Ничего, что я к вам спиной. Ничего. Дело в том, что раньше здесь был стол, постоянные зрители знают, это вот мое знаменитое окно с попартами. Сейчас же здесь верстак. Давно хотели и вот наконец-то сделали. Место для хранения появилось, ну и также будет легче использовать подоконник. Ну а самое главное, приглавное, друзья, я начинаю делать систему пыли и стружка удаления. Не прошло и 1,5 года, как говорится. Долго искал в интернетах, смотрел улитки, читал, узнавал. Ну и, в общем, наткнулся на хорошего человека. Кстати, его тоже зовут Максим. Друг, если Максим этот ролик смотрит, спасибо тебе огромное. Он нам любезно нарисовал схему, как все это запитать, подключить. Поговорили с ним про силу всасывания, сколько надо на приток ставить, как разводить, какие трубы использовать, как это все у нас будет функционировать. Пока там отец рисму сосит, ну или рисму сосет, мы вот этот рисму сосет давайте подключим. Опа, вилка, розетка. Ой-ой-ой. Ой-ой, ой, ой-ой-ой.
Так. Угу. Здесь, значит, ничего не должно быть, что можно всосать. Повторяем эксперимент. Так, подожмем сейчас чайничком. Давайте возьмем щитолистики. Еще подальше давайте отойдем. Нет, до сюда уже не долетает. Или я... Не, ну я вот стою, колыхание чувствую, но, видимо, для бумажки уже мало. Вот здесь колышется. О, бутылка полетела. В общем, дует как ядреный сатана. Соответственно, он диаметром входной на 250. Максим мне все рассказал, проконсультировал, как надо будет собрать перед ним фильтр. Конечно, говорит, мощность упадет, но зато гарантированно ничего не, вот эту крыльчатку не будет налетать. Ну и со временем ее не разбалансирует. Судя по запаху, я так полагаю, что это стояло где-то или в кальянной зоне, или там, где много курили, потому что вот такой вот, ну, легкий запах дыма от сигарет. Также такой новый сейчас стоит, мне сказали, где-то 1015. Я его взял за 4. Причем это не какой-то Китай, друзья. А сейчас я вам покажу. Шильдик. Вот он. Вот он, шильдик-мыльдик. Вот выходные данные. Все, что он умеет делать. И сделан он, друзья... Ну, фокус-мокус. В Евросоюзе. Долго искал именно что-то такое мощное, чтобы прям, ну, воздух, прям воздух. Сейчас у нас порядка 70 кубов в помещении, где стоят станки. Он рассчитан на 600. Максим сказал, что если даже вы поставите вот фильтр, да, пускай по гофре будет потери, даже если, пускай в 2 раза, то все равно, считайте, это сколько, 300 кубов. То есть, ну, за 15 минут он полностью будет менять воздух. Ну, это при условии потери. А если потери будут меньше, то, естественно, менять будет больше. Полноценным монтажом мы займемся чуть позже, потому что сейчас жду, еще должны приехать оборудование и инструменты. Я вот как вот прям чувствовал, что что-то будет. И до того, как все началось, я на всех инструментах заказал оборудование. Заходил сегодня с утра, смотрел, оно уже на... Ну, где-то на 1000, где-то на 1500, что-то уже даже на 2000 дороже. Можно сказать, что вовремя успел. Ну ладно, друзья. Ну ладно, на этом всем пока. Шелеста монет, звона купюр, добра-бобра, мирного неба над головой и всего самого-самого хорошего. Смотрите следующий выпуск. Будем монтировать вытяжку, притяжку, растяжку и Машку-заляжку побегашку.